Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я хочу поделиться с вами секретами выпекания вот такого огромного бисквита без разрыхлителя, без разделения яиц, который всегда получается вот таким идеально ровным и с боков, и сверху. Пропекается весь буквально за 50 минут он пропекается. Вес такого бисквита составляет килограмм 240 грамм. 28 сантиметров он у меня в диаметре, видите, я его измеряю для вас, и 8,5 сантиметров в высоту. Как же выпечь такой гигантский бисквит сразу с одного замеса теста? В данном видео я советую его досмотреть внимательно до конца. Я хочу показать вам именно весь процесс взбивание данного теста, потому что у очень многих возникает ошибка именно на взбивании яичной массы. Поэтому бисквиты, вот такие огромные бисквиты, очень часто оседают на дно. Итак, для этого мне понадобится 10 яиц по 50 грамм, 500 грамм и 150 грамм белка. Все это комнатной температуры. 2 пакетика ванильного сахара, 35 грамм кукурузного крахмала, 400 грамм сахара и 360 грамм просеянной пшеничной муки. 500 грамм яиц. У меня категории М, это в Германии, то есть такие они средние яйца, не крупные. И 150 грамм белка. Именно не целиковых яиц, а белка. Белок поможет всей этой огромной массе хорошо взбиться, во-первых, и подняться при выпекании. Это очень важный элемент. Без белка трудно такую массу взбить и выпечь именно без разрыхлителя, что мы и будем делать в данном видео. Здесь у меня идет на полных оборотах миксера сейчас взбивание, потому что мне нужно всю яичную массу смешать. Сейчас на малых оборотах миксера я ввожу весь крахмал. Крахмал у меня кукурузный. Нежелательно его заменять на картофельный, потому что картофельный может опасть на дно в худших случаях и также может дать такой определенный привкус. Теперь опять на полном ходу миксера я просто перемешиваю все эти ингредиенты до однородности, потому что крахмал должен быть очень хорошо перемешан. Добавляем также 2 щепотки соли. И 400 грамм сахара я ввожу в массу. Этого сахара достаточно на данное количество ингредиентов. Мука нам пока не понадобится. Мы ее пока отставляем в сторону. И смотрите, взбиваю я теперь на скорости 2,5. У меня всего 3 скорости в этом миксере. Сейчас я покажу, что бывает вот на такой скорости. Видите, тесто венчиком как бы подбивается. Здесь у меня планетарный миксер мощностью 700 Вт, дежа миксера объемом 7 литров у меня. И вот теперь я включаю на троечку, на полную мощность. Вы видите, вся эта масса просто разгоняется по стенкам дежи. По сути, взбивание такого не получается. И если мы будем на полном ходу миксера взбивать, будет просто разгоняться масса по стенкам посуды. Здесь опять ставлю на 2,5, то есть немного не доходя до полного хода миксера. И видите, опять идет такое подбивание как бы теста из-под низу. Вот такая и должна быть амплитуда колебаний этих венчиков. Теперь форма у меня на 28 сантиметров без дна. Я застилаю ее фольгой. Фольга у меня пищевая для запекания пищевых продуктов. И в ней я буду выпекать этот бисквит. Видите, на скорости 2,5 взбивать я буду, вот я засекала 18 минут в моем миксере. То есть это процесс длительный, это процесс не такой не быстрый. Вот смотрите, многим на данном этапе покажется, что это вот уже вроде как посветлело, увеличилось в объеме массы. Видите, пузыри? Не готова эта масса. Когда вот такие пузыри, жидковато, это не взбитое тесто на бисквит. Это просто кажется нам, что оно взбито. Еще буду взбивать минут 8. Здесь я повзбивала всего 10 минут. То есть оно кажется, что вроде как взбилось, но огромная масса теста, оно у нас не взбито. Видите, вот уже прошло у меня где-то минут здесь 15.
Вот такая вот получается у меня масса. Я поэтому подетально, по многочисленным просьбам, подетально я рассказываю. Видите, внутри уже венчика есть такой небольшой след, но по бокам еще жидковато. Меня это не устраивает. И вот теперь я начинаю еще раз взбивать еще где-то 3 минуты. И что характерно, почему мы еще узнаем, что взбито тесто? По бокам, как вот то, что вокруг миксера теста, начнут образовываться такие полосочки. И вот тогда нам уже будет понятно, что тесто уже в принципе взбито. Видите? Я его выключаю, полосочки есть. Вот полоски есть, видите, они не пропадают. У нас тесто взбито. Меня оно устраивает. 18 минут прошло. И вот теперь я на первой скорости моего миксера вот по такой ложке с горкой ввожу всю муку. Если тесто взбито, никакая мука ничего не осадит здесь в тесте. Наоборот, тесто уплотнится, все будет нормально. Потому что такую огромную массу промешать лопаткой практически невозможно. Будут комки муки все равно потом не пропеченные. Все, тесто у меня готово. Прошло у меня до введения муки 18 минут. Теперь, видите, держит полностью форму после введения муки. Ничего здесь у меня не расплылось, потому что изначально яичная масса была взбита правильно, долго и плотно. Вот видите, сейчас я убираю венчик, и смотрите, какой был рельеф у меня на тесте, такой он у меня остается. Вот это вид готового теста, уже после введения муки. Все держит форму, все идеально, все прекрасно. Форму, когда мы будем сейчас выпекать, ни в коем случае никаким маслом мы не смазываем, иначе бисквит просто осядет потом. Сейчас еще раз замеряю форму, 28 сантиметров в диаметре я подготовила форму. Видите, 28 сантиметров. Сейчас выпекать буду, духовка у меня уже разогрета до 175 градусов Цельсия, верх-низ без конвекции, буду выпекать на среднем уровне 50 минут. Это в моей духовке. На 3/4 где-то заливаем тесто, ни в коем случае не полную форму, чуть больше половины. Смотрите, обязательно я прохожусь вот такой вот деревянной шпажкой по тесту, чтобы выгнать из него все лишние пузыри. Видите, какое плотное тесто? Я прохожусь деревянной шпажкой, но ни в коем случае не жидкое, оно упругое и плотное, его видно. Если оно так у вас выглядит перед тем, как вы ставите в духовку, значит на данном этапе у вас все правильно. Прошло у меня 50 минут. Бисквит мой выпекся. Вот так он выглядит после выпекания сразу. Есть небольшая шапочка, но она сейчас полностью у нас осядет. Видите, даже немножко многовато теста у меня. Как бы с боков даже немножко нависла эта шапочка, но она сейчас уйдет вся. И вот так вот выглядит плотный и хороший бисквит. Он очень горячий. И сейчас, как только я смогу дотрагиваться до него, вот шпажкой проверяю специально для вас, полностью сухая и чистая. Смотрите, какая длинная шпажка. Полностью вот такой высокий бисквит, почти 9 сантиметров в высоту. И как только могу дотрагиваться, сразу начинаю вырезать его из формы. Вырезаем его сразу острым длинным ножом. Видите, уже садится эта шапочка. Бисквит огромный и очень пышный и такой вкусный. Именно вкус советского бисквита, без разрыхлителя, классического бисквита. Крахмал там абсолютно не чувствуется. Сразу удаляю фольгу со дна. Бисквит у меня, по сути, еще горячий, но я уже могу дотрагиваться до железной формы, до стальной. Обязательно вот так вот дно сначала отделяем, чтобы он у вас не порвался потом, бисквит. И потом полностью весь его вырезаем. Видите, он уже абсолютно плоский. Я сейчас его обязательно поставлю на решетку, чтобы он не прилип у меня ни к чему, чтобы не было конденсата. И на решетке дам ему остыть до комнатной температуры. И потом уберу его уже, когда он остынет, в холодильник в пищевой пленке обязательно. Он может слегка у вас
как бы ужаться, но это нормально для бисквита. Он может стать немножко на полсантиметра, там может быть даже на сантиметр поуже. 8,5 сантиметров. Вот я меряю при вас линейкой. Еще конденсат идет, из него пар, поэтому линейка еще даже видно на линейке это. Вот такой он упругий, так он пружинит. Это бисквит еще теплый у меня. Он ни в коем случае не должен опадать у нас в дно никуда. Весь секрет таких бисквитов в правильно взбитой яичной массе. Видите, постоял он у меня на решетке дном вверх, и он уже стал абсолютно плоским. Он у меня остыл теперь до комнатной температуры, и я его убираю в пищевой пленке, обязательно в пищевой пленке, где-то на 8 часов в холодильник. Лучше на ночь, потому что этот бисквит должен отдыхать перед нарезанием. Вот теперь я взвешу его для вас специально. Килограмм 400 грамм он весит с решеткой вместе. Решетку взвешиваем. И кило 240 он весит без решетки, этот бисквит. Итак, прошла у меня ночь. Достаю из пищевой пленки абсолютно плоский, абсолютно ровный бисквит. Надавливаю на него, видите, с усилием давлю. И он пружинит. Он очень пышный, очень хороший такой, готовый к работе бисквит. Его также смело можно использовать в нижние ярусы тортов. Нарезаю я всегда кондитерской струной. Получается очень ровно и красиво его нарезать. Любой бисквит. И вот такой разрез получается у него сразу. Плотный, хороший, но в то же время очень-очень нежный на вкус. Такой бисквит обязательно требует пропитки. Вот такие 5 коржей у меня получились. Верхний чуть поуже, верхний корж. Но если резать еще на более тонкие, то получится тогда равномерные, на более тонкие коржи. И вот такие ровные, полностью пропеченные, в то же время очень воздушные и нежные по вкусу. Со вкусом классического бисквита коржи получаются. Надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.